Мы получили комментарий на Озон, что наша ушемка постоянно глохнет, ее хватает лишь на 2 реза профиля толщиной 1 мм. Что ж, и у качественного товара бывают изъяны, но чтобы никого не вводить в заблуждение, сегодня мы докажем, что наша мини-ушемка справляется без проблем с таким материалом. Без проблем. У нас есть тут два профиля, алюминиевый толщиной 1 мм и стальной толщиной 2 мм. Сейчас мы их разрежем и покажем, что для нее это не является проблемой. В редких случаях действительно бывает брак, и мы полностью готовы это компенсировать. Но я сам лично выбирал эту мини-ШМ из десятков других моделей, и она не должна останавливаться, если только ею не вандалить. Ну что, нам удалось убедить вас в качестве нашего инструмента? Артикул оставили в описании.